На маятнике маленький гном. Все в дом, все в дом. Время спешит, не шумит. Двери открой и ши. Шины утихли, город спит, старый лифт уже не шуршит. Маленький гном выйдет во двор. Этому гному нужен простор. Улицы тоже хотят тишины. Он им тихонько скажет «Ши!». Шире откроются дверцы часов. Ночью они полны голосов. Все, что скопилось в течение дня, гном потихоньку снимает с себя. Боль он опустит в черную лужу и заморозит жестокую стужу. Слезы, раздоры и боли людские, и остаются только живые детские сны. Но гном запирает их снова в часы.